сбрасываем работу двигателя на холодную. Масло проверил, уровень в норме, но машина под уклоном, так что где-то в районе максимума. Сейчас первоначальные штуки ушли. Сейчас вот, значит, двигатель более-менее ровно работает. Я специально не буду видео выключать, потому что по мере прогрева звук будет меняться. Вот сейчас что-то поменялось. Вот сейчас стали появляться дополнительные штуки, которых не было. Вот сейчас обороты упали, слышно стало. По мере прогрева мотора возрастает вот какой-то стук, которого при пуске не было.
только начинает прогреваться, вот уже труба теплая. Вот этот стук покоя не дает, но не похож он на поршневой. Поршневой был в самом начале. Поэтому, друзья, если знаете, что это за стук, или какие-то предположения, напишите, пожалуйста, в комментариях. Смотрите, вот присел в салон, замолкаю, чтобы послушать. Обороты 800, но на рабочую температуру двигатель еще не вышел. Стук исходит как будто вот с правой стороны, вот по направлению, вот как оттуда все равно. Такое ощущение, что фазовращатели стучат или клапана. Слишком звонкий звук для цилиндров. Вот сейчас обороты еще чуть упали. Хорошо прослушиваться должен звук. Ну вот сейчас двигатель вышел уже на рабочую температуру практически, антифриз поднялся на все уровень. Вот такая вот работа. Поэтому, друзья, напишите, что это. Капиталку делать особо пока неохота. Еще раз включу. Вот обороты, температура, перед вами все. На улице не так холодно. Ну вот, при разгазовке усиливается. На двушке пропадает. Ну, как-то так.